Установили вот такую подвесную тумбу. У нее несколько назначений. Первое назначение – это в нее встроен камин, настоящее живое пламя. Второе назначение – это у нас здесь стоит проектор. По наполнению здесь у нас два выдвижных ящика, внутренний, наружный. Здесь у нас от нажатия и есть доступ к розеткам, соответственно. Просто дверка распашная. Здесь у нас открывание тоже от нажатия вниз на барных газлифтах. Очень мощные навесы для таких тумб используются. Вот такая получилась тумба. Смотрится классно.